привет мои подписчики, добро пожаловать на мой канал. Сли ты хочешь уйти, я сказал, что ничего не делал, я не могу в это поверить. Я не тот человек, который будет слушать эти слова. Пожалуйста, будь со мной. Пожалуйста, скажи мне поддержка мира. Его шаги на пути к становлению семьей Альбур постепенно доносятся до зрителей. Хотя между Алей и Джиханом начинается любовный роман, между ними происходит сближение является она обеспокоена тем, что это будет воспринято как неправильное поведение. В следующих сериях Аля посмотрит видео Уилла, в котором ее умерший муж ушел от Джихана. Это может привести к тому, что резкое отношение Альи к миру немного смягчится, и даже застенчивость Альи исчезнет, и даже мы можем наблюдать, как застенчивость Альи исчезает, а романтические моменты между ними усиливаются. С другой стороны, Экмеру удалось вытащить Каю из мира. В тюрьме, притворив в жизнь свои планы он попал в палату, и ему придется столкнуться с этим. Несмотря на то, что сила Джихана, распространяющаяся внутри и снаружи, была эффективной, Кая попала в тюрьму, и для меня было своего рода утешением то, что моя зрительница заплатила цену за зло, которое она причинила Алье. Точно так же, как преданность оторвала Алю от ее сына, Кая также потеряла верность. События, связанные с Нари, кажется, расстроили аудиторию в новом эпизоде. Вопрос Оскана от ребенка Шахина глубоко ранил Нари. Стать причиной смерти собственного ребенка Нари. Со смертью ребенка отношения Нари и Оскана будут полностью разорваны, но похоже, что Шахин может снова начать отношения с Нари. Наконец, мы видим Махмута Джефхира, участвующего в сериале в качестве приглашенного актера в роли Махмута. Кажется, Махмут Аналан предъявил претензии от имени своих сыновей, и на протяжении пяти серий у него будут конфликтные сцены с Джихан. Кажется, Махмуд не уйдет, не получив того, что хочет, и я предсказываю, что он примет ее за свою. Невеста для сына. Конечно, этого не произойдет, но сдаться будет не так-то просто. Не забудьте написать свое мнение в комментариях.